Всем привет! Сегодня приехала за щукой на спиннинг половить. А в итоге нашла лужу. И тут вовсю окуни плавают. В итоге набрала живца. Вот такие даже хорошие малышки. Пол ведра, короче. Вот в этой луже. Видимо, вода упала, и они здесь остались. И в траве рукой можно собирать, сколько хочешь. Их тут много. В общем, мне теперь на жерлице есть мелкая рыбка.